Приветствую, друзья! Приветствую опять с профессионального понтона порта Миним, где мы сдаем сейчас вот такую красавицу. И, как я уже обещал, мы с вами будем делать небольшие видео и показывать, как мы готовим лодки, как мы их комплектуем, какие требования нам выставляют клиенты и как мы их удовлетворяем. И сегодня у нас на обзоре тендер с алюминиевым дном, он же тузик, он же динги, с хиполоновыми бортами и подвесной немецкий мотор Torqeedo Travel 1103. Давайте все это вместе заценим. Поехали! Да, я напоминаю, что с вами Саша Горан, и вы на самом яхтенном канале Интерпарус. И давайте все это дело с вами попробуем на зубок, так сказать. Что ж, вот я в тузике, и давайте сначала осмотрим саму лодку, а потом я вам расскажу о моторе. Во-первых, нужно исходить из потребностей, да, то есть в данном случае перед нами поставили задачу какую. Мы имеем однокорпусную яхту, да, Дюфор 470, и владелец как бы поставил четкую задачу: я хочу самый лучший тузик, который можно применить для этой лодки. Будет еще установлена арка на этой лодке, нержавеющая арка в корме, где он будет подвешиваться. Поэтому мы были ограничены размером 2,80-2,90, и мы хотели подобрать самое лучшее. Самое лучшее это что? Это тузик должен быть с алюминиевым дном, и он должен быть с хиполоновыми бортами, как здесь. Что такое хиполон? Хиполон — это зарегистрированная марка фирмы Дюпон. Вот, и если обычные лодки, обычные рибы сделаны с ПВХ, ПВЦ, ПВХ бортами, то хиполон более устойчив к стиранию, более устойчив к порезам, более устойчив, самое главное, к ультрафиолетовому излучению. Особенно на чартерных лодках вы могли наблюдать ситуацию, когда вы вывозите свою прекрасную половину в чудесном новом платье в Турции, либо на Сицилии, в ресторан. Тузик за день где-нибудь нагрет хорошо солнышком средиземноморским. И потом все это у нее остается, простите, у нее на попе часть тузика остается у нее на платье. И фирма Дюпон решила, что хватит девушкам страдать. Мы придумаем вот такую ткань под названием, многослойную ткань под названием хиполон. Поэтому однозначно хотелось получить хиполоновый тузик, но учитывая сбой с логистикой, конечно, это было просто чудо, что мы его успели вырвать, потому что очень большие сбои с поставками, и мы так вот отработали на опережение. По сути, я его выкупил, не согласовывая еще с клиентом, но я знал, что он ему понравится. Так вот, под хиполон он имеет приятное в данном случае такое покрытие, то есть ему не нужен чехол. Вот. Также я хотел, чтобы здесь были весла, потому что мотор мотором, а весла никто не отменял. Поэтому мы имеем тузик французской фирмы 3D Tender. Его общая длина 2,90. Вместе с мотором нагрузка может достигать 450 килограмм, друзья. То есть для такого малыша вполне такая классная себе нагрузка. Огромное количество ручек вы видите: внутренние, наружные,
две усиленные в корме, одна усиленная в носу. Вот отличный мощный транец. Здесь у нас продуманный, очень толковый транец. Проушины мощные, проушины с 5-миллиметрового листа алюминия. Вот. Кроме крепости, алюминиевое дно, но это не чистый алюминий, да, это сплав АМГ. Вот. Он нам дает еще следующее преимущество. Во-первых, мореходность, то есть он отлично режет волну, этот тендер. Поэтому это очень-очень важно. Во-вторых, он легкий. Да-да-да, друзья. То есть рип с алюминиевым дном, он легче, чем пластиковый. При том, что он жестче и легче получается. Вот такая вот ситуация. Поэтому вот такой вот тузер займет свое почетное место на этом дюфорчике. Я думаю, что он будет приносить много-много хорошего для своих владельцев. Тузики разные, то есть я со своей стороны где-то настаивал на складном тузике с надувным дном. Конечно, это была бы полумера, потому что он не будет обладать такой мореходностью, такой грузоподъемностью. На нем не будет так удобно просто вот там выйти на пляж. Ну, выйти в смысле на самой лодке выйти. Мы на носу наклеили защитную резиновую полоску, защищающую штевень. И также тузик будет укомплектован сумочкой с якорем. Полный комплект мы получим у себя на борту. Что ж, а теперь, друзья, приступим к электромотору. Вот эта часть весит у нас 11 килограмм. Вот, нельзя сказать, что это пушинка, но по сравнению с бензиновым мотором это ничто, и достаточно удобно его брать. То есть мы его вешаем на транец. И укрепляем. Потом я беру пульт управления. Ну, он практически ничего не весит. Да, и он вообще вот таким легким движением. По сути, вот его одной рукой можно собрать, разобрать, да, вот я взял одной рукой и вставил. И потом мы имеем вот такую чеку, которая фиксирует электромотор, и мы ее вставляем легким движением вот сюда. Теперь, друзья, надо подключить кабеля. Здесь есть определенный минус у Торкеда по сравнению с его конкурентом E-Propulsion. Вот, потому что здесь два кабеля, и обязательно нужно их соединять в определенной последовательности. В первую очередь мы должны вот этот толстый кабель соединить. Это кабель питания, который ведет к мотору от батареи. И плотно его закрутить. И потом кабель управления. Тоже смотрим. Также у нас здесь есть сокет для зарядки. Вот. Заряжать его очень легко. И в конце мы вешаем наш магнитный ключик. Рекомендую купить их парочку. Собственно говоря. Ну, вуаля. Мотор собран. Так, а теперь давайте поговорим, какой мотор мы имеем. Здесь мотор немецкой фирмы Torqeedo. Модель Travel 1103. Это уже второе с половиной поколение. Вот, и мы начинали с самого-самого первого их продавать. Вот, мощность этого мотора эквивалентна 4-сильному бензиновому мотору. То есть здесь нельзя напрямую мощности сравнивать. И что хотелось бы сказать по этому поводу. Что многие говорят, что вот тут Саша Горн не любит электромоторы. Так вот, друзья, вот эти Torqeedo мы начали продавать, я сегодня вспоминал, 14 лет назад. Да, самые первые, наверное, одни из первых продавцов мы были. Люди тогда вообще с опаской к этому относились. Приходилось их даже вот уговаривать, что это лучше, чем бензиновый мотор. Но после первых же использований владельцы яхт для себя открыли вот электродвигатель. Ну и мы более уверились в правильных решениях, потому что малый бензиновый мотор — это постоянный головняк. Да? Он воняет, его надо
консервировать, расконсервировать, менять в нем масло. Если он двухтактный, еще нужно смешивать это масло. Надо думать, на какую сторону его положить, на какую не положить. И так далее, так далее. То есть это вешалка. И у меня к бензиновым моторам, подвесным бензиновым моторам аллергия еще с детства. Я вспоминаю, как тренер наш по парусному спорту на моторной лодке «Прогресс», по-моему, да, так вот, он его заводил этот вихрь, потом бросал, и злой на нас кричал, потому что этот вихрь не заводился, переходил на весла. В общем, вот такая фигня у меня еще с детства, такая аллергия на эти подвесники, маленькие особенно. Вот. Здесь же мы имеем абсолютно тихий мотор, 33 дБ. Пользование им, по сути, такое же, как мобильным телефоном. Он гораздо легче, легко снимается батарейка, то есть и он легко управляется. То есть вот кнопку вы нажали, он включился, кнопку нажали, он выключился. Запас хода, ну, у предыдущей версии 10.03 по общению с моими клиентами до 8-9 миль этого вполне достаточно. То есть если малый бензиновый мотор с внутренним баком, они сопоставимы. То есть он не намного уступает бензиновому мотору в дальности хода. У вас здесь есть встроенный GPS, и он показывает, сколько вам осталось, как вы можете вернуться, можете в экономичный ход перевести, вот, и так далее, так далее. То есть все плюсы электромоторов, они перевешивают. То есть я считаю, что настоящая электрификация лодок, вот она вот здесь уже присутствует в небольших тузиках, вот в небольших рибах. Торкеда делает две серии подвесных, 603 и 1103, которые сменили в свою очередь 503 и 1003. Эти моторы стали мощнее, батарейка стала еще более емкая. 1103 версия делается с двумя длинами ног. Одна 65 сантиметров, другая 75. То есть длину ноги вы можете выбирать в зависимости от того, куда вы ставите. Вот для тузика достаточно короткая нога. Если вы на парусной яхте используете, надо брать длинную ногу. За свое время мы их продали достаточное количество. Также появился их хороший конкурент, это E-Propulsion. Чем он лучше? У него плавающая батарейка и один всего кабель. То есть не надо думать, какой кабель по очереди втыкать. Но E-Propulsion сейчас очень большая редкость. То есть, по сути, я и так сейчас для наших клиентов вот в округе Ля-Рошеля выбираю абсолютно все электромоторы у наших поставщиков. Ну что ж, и давайте я вам покажу, как это чудо техники работает. На самом деле ничего здесь сложного нету. Как я сказал, что блондинка даже справится с управлением этим мотором. Что еще важно? У него нету редуктора, у него нету потери мощности. То есть у него сразу из мотора выходит вал, на который насажен винт. Торкеда использует, как и E-Propulsion, используют пластиковые винты. Это хорошо, потому что если вы об что-то твердое, об скалу, об камень сильно ударитесь, то просто разрушится винт. Поэтому я вам рекомендую, кроме вот этого ключика, еще иметь запасной винт. Он недорого стоит, он там порядка 150 евро стоит. При ударе мотор не разрушается, разрушается только винт. Это не самый плохой вариант. Вот. Что ж, давайте теперь немножечко погоняем и посмотрим, как это чудо техники ездит. Да, тузик очень легкий, поэтому мне придется держаться середины, потому что я со своим весом его просто откриниваю очень. За счет легкости тузика мы имеем очень хорошую автономность этого мотора, поэтому погнали. Согласно хорошей практике мы фишечку цепляем себе на руку, чтобы не уехал тузик без нас. Нажимаем кнопочку включения. И вуаля, мы готовы. Ну, сейчас попробуем погазовать.
Нету GPS, жалко, не могу замерить скорость. Ну, по ощущениям, так, до 4 узлов мы идем. Тишина, то есть мы не слышим, мы можем разговаривать с вами, только шум воды, журчание в кильваторе, и все. Тузик очень легенький, очень шустренько набирает скорость. Мы даже вот догоняем наших друзей, которые сдают 390 дюфор. Отличный, очень простой мотор. Ничего лишнего, он просто едет, просто тихо, ровно едет. Есть отличие от предыдущей версии. Чувствуется небольшой прирост мощности. И это радует. Сейчас мы можем заскочить, показать вам нашу крошку Эвиданс, на которой мы обучаем наших курсантов. Смотрите, какие пиратские раритеты у нас здесь стоят. Тузик с этим мотором очень легко маневрирует. Но вот смотрите, мы в таких вот даже узостях помещаемся. Легко я прямо на месте могу развернуться. Вот наша крошка Эвиданс. Да, это лодка, на которой мы проводим обучение здесь, в Ля-Рошеле. Для всех она стала первой учебной партой. Очень теплые воспоминания у всех. Что еще можно сказать, друзья, что в отличие от бензиновых моторов низкосильных, этот мотор очень легко переходит на задний ход. То есть я не пускаю ручку, смотрите, вот перевожу ее в обратную эту, и мы поперли задним ходом. Сейчас газку добавим. О, вот как мы умеем задним ходом ходить. У маленьких моторов бензиновых, ну, это проблема. Там нужно либо сам мотор разворачивать, либо просто его нету, этого заднего хода. Вот так вот. Наш тест-драйв заканчивается. Мы активненько гоняли порядка 40 минут. И у нас 62% зарядки еще осталось. Вот так вот. Поэтому мотор очень экономичный и очень практичный. То есть, по сути, не полная замена электрическому мотору. Стоимость такого мотора 2199 евро плюс аксессуары какие-то необходимые. Вот, собственно говоря, так. Что ж, друзья, в этом видео мы разобрали вот такой прекрасный 3D-тендер с алюминиевым дном, с хиполоновыми бортами, который оснащен электрическим подвесным мотором Torqeedo Travel 1103. Я думаю, что вам это все понравилось. В данном случае мы максимально вписались в пожелания и требования клиента и данной лодки. То есть мы покрыли все его запросы. Поэтому я надеюсь, что как сама яхта, так и этот тузик будут его радовать, дарить радость от яхтинга. Потому что яхтинг — это вещь всеобъемлющая. То есть он со своими детьми будет на этом тузике ездить в марину за свежими круассанами, за чем-то еще вкусненьким. А с вами был Саша Горан. А если вы задумались о покупке лодки новой, либо БУ, такой побольше, либо поменьше, обращайтесь. Я буду рад помочь вам с выбором яхты, комплектацией, со всеми вещами, которые связаны с покупкой лодки, ее эксплуатацией. Пишите, звоните и до встречи в море. Пока!